Прозрачный профилированный поликарбонат часто используют как заменитель стекла для ленточного остекления в промышленном строительстве, что значительно сокращает затраты. Наши клиенты, завод «Сталкон», сэкономил около 30% своих денег, приняв решение использовать именно этот материал для остекления своего здания. Стояла задача быстро и за разумные деньги создать естественное дневное освещение. Благодаря тому, что у нас в компании «Карбоснаб» в наличии более 100 различных видов поли карбоната, мы подобрали один из самых ударопрочных и градостойких – профилированный, который имеет такую же светопередачу, как и обычное стекло – 92%, но в сотни раз крепче. В результате все цели были достигнуты и даже больше. После остекления и появления хорошего дневного освещения людям стало комфортнее работать в помещении, а затраты на электроэнергию значительно снизились.